где-то около двух суток с момента происшествия на Китагостоме все вы видели сюжет, что там происходило и так далее судя по отзывам, которые мне там посыпались в фейсбуке на канале у меня я решил сделать разбор полетов прежде всего многих людей, граждан нашей страны не только возмутило как бы мое поведение Особенно это э, возмущение набрало пика после выхода м, программы э, джедаи, которые показали по телевидению. Значит, <coughs> я попытаюсь сейчас вкратце объяснить, почему так получилось, почему я э, таким образом повел себя, как там хомяки пишут э, быдло и так далее. Ну да ладно. Значит, объясняю сразу тот день э, я спешил э, в больницу. У меня там произошло несчастье, мне надо было э, срочно попасть в больницу к моим близким и родным. Вот. И мало того, что город был загружен, очень сильно я целый э, час пробирался через все эти дебри э, киевских пробок. И на выезде в сторону, КП, ну, в сторону города Гастомель на КП э, просто был как я считаю, ну, в принципе, это так и есть, остановлен безосновательно. Первое, из-за чего я начал заводиться и немножко погорячился, это то, что полицейский один остановил, а подошел совсем другой. И подошел не как положено с водительской стороны, для общения, а подошел с пассажирской стороны, начал стучать и показывать жестом, ну, как вы видели на видео, чтобы я опустил стеклоподъемник. Несчастье у меня это BMW, это нормальная история, что в BMW глючит часто электроника, у меня не работает блок, который опускает, ну, опускает стеклоподъемники, именно пассажирские, все пассажирские стеклоподъемники у меня не работают. Я это, в принципе, озвучил на видео И попросил, типа, подойти, подойти Со стороны водителя вот. На что полицейский, как себе, домой Просто тупо взялся за ручку И открыл э, двери моего автомобиля Я был, во-первых, крайне удивлен Почему на ходу не заблокировалась эта дверь Потому что в BMW она Когда ты начинаешь движение, она закрывается А тут я удивился, что она вообще открылась, эта дверь и второе меня возмутило, я несколько раз, там по-моему, три или четыре раза, я сказал закрыть дверь, и только после пятого раза полицейский среагировал на это. То есть, ну, я сижу, никого не трогаю, ничего не нарушая, пришел полицейский, открыл дверь, начал ломиться ко мне в машину. Это первое, что начало меня заводить. Далее очень э, завел тот факт, когда полицейский подошел и сразу начал меня обвинять в нарушении правил дорожного движения, а именно выключенный свет э, фар, ближний, ну, то есть ближний свет фар выключен. Э, я сразу скажу, что я его даже в городе включаю постоянно. Не то, что за городом. А это еще была черта города. То есть КПП, которая... Э, продолжаем нашу видеосъемку, потому что наши доблестные полицейские уже усекли, что я здесь что-то снимаю, они курсируют туда-сюда. Значит, продолжаем. После того, как полицейский подошел ко мне, взбесило то, что сразу последовало ложь. Я больше всего не люблю, когда врут. подходит и со старта говорит, вы ехали с выключенным светом пар, что является якобы причиной вашей остановки. Я сразу заявляю, это была наглая ложь, которая ну, вообще не имеет ни никакого основания для того, чтобы останавливать мой автомобиль. У меня ближний свет фара, я его всегда включаю, вне зависимости от того, там, нахожусь я за, за городом, или в черте города. А КПП Гастомель, это э, он находится в черте населенного пункта. То есть там он априори в светлую, в светлую пору суток, он не должен быть включен. Хотя он у меня был включен. После того, как меня уже этот факт начал заводить, он добавил еще, что э, у них идет вид противования, и это является причиной остановки. Когда я поинтересовался, покажите, пожалуйста, на какой вы закон ссылаетесь, какое вид противования, где можно с ним ознакомиться, поскольку этот закон, который он назвал 1046, или потом он начал путаться, сказал 1049, это внутренний наказ, который, я обращаю внимание, был разослан всем полицейским по Вайберу. То есть мы вступаем сейчас в, в новую эру, я так понимаю, что по Вайберу будут отправляться наказы, по которым будут там э, нагибать обычных граждан. А скоро по Вайберу будут присылать повестки об аресте или пидозру про, про скоение злочину. То есть по Вайберу пришла и все, и ты сядешь в тюрьму, потому что нашим копчикам пришла по Вайберу указ. Мое время отняли, Мне почали компосувати мозг, Мені мене становили без причини, намагалися проникнути в машину. Ну, тупо почали розводити на лоха. І я должен на це нормально реагувати. дело, що я сказав несколько ласковых слов. Но поліцейський он, он при служебных обязанностей, он должен соблюдать культуру і так. З повагою відноситись до громадянина, незалежно від цвета шкіри, його поведінки і так далі. Полиция это наши, как бы сказать, наш персонал, который нам должен служить, нас защищать. Каждый из нас оплачивает его одежду, его зарплату, содержит его, чтобы он ездил на красивой машине, чтобы он э, имел там средства связи и так далее. И мы хотим, соответственно, должного отношения к нам. А народ, он разношерстный. Один спокойный, другой взбудораженный. Третий нервный. Это ни в коем случае не должно э, отражаться на работе, а вернее службе, потому что это не работа. Работа это когда там сантехником работаешь или там, допустим, конюхом. Это тоже очень почетная профессия там. Вот. А эта служба у них, да, они должны Нет, Конечно, потом, когда приехали мои ребята, очень понравилось э, то, что полицейский все-таки сознался в том, что он действительно меня э, ображал, то есть нецензурно я скажу, что с этим полицейским еще не все так плохо, я думаю, что он если он осознал свою вину, это не, не те старые оборотни, которые наделали делово, потом язык в жопу и никогда ты с него хоть яйца в тиски зажимаю, никогда не признается, что он был неправ а с этим еще не все потеряно я думаю, что если мы с ним встретимся когда-то там не знаю, или будет он при исполнении или просто там э, при личной встрече, я готов попросить у него извинения за то что я немножко погорячился, объяснить почему он не прав был и так далее то есть не все так плохо, я вам скажу вот но самое главное, что меня поразило когда мы уже все стояли на ну то есть ребята которые приехали ко мне в поддержку уже поняли, что конфликт исчерпан, я писал заявление, было все спокойно, никто никого не провоцировал Половина ребят ушли на, парку, ну, на заправку там, пить кофе и так далее, общались, потому что многие давно не виделись. Э -э, прилетело э -э, около 10 э -э, патрульных машин, набитых новыми полицаями. И э -э, некий бородатый их командир, именно он спровоцировал конфликт, потому что есть на видео у других ребят осталось, как он э -э, выстроил их сначала в шеренгу хотя уже было все спокойно, конфликт был, в принципе, ис исчерпан, я уже дописывал заявление. Вот, если бы мы дописали заявление, мы бы уже спокойно разъехались, и на этом бы все закончилось. Но не тут-то было. Приехал бородатый член, не знаю, как какая его фамилия, мы будем выяснять, кто это такой, писать на его действия очень много жалоб, подавать в суд и так далее. То есть это уже все, э все будет в законном поле. Я думаю, что мы установим его личность, мы накажем командира вот этого всего, всей этой клоунады этот конфликт был спровоцирован именно вот этим бородатым членом вот, который дал отмашку отжимать БМВ, это с его слов есть на видео после этого э, вот эта вся бригада этих полупокеров я не знаю как их назвать, они же безмозговые не окружили машину, я не понимаю с какой целью может они ее там перевернуть хотели я не знаю, может там потереться БМВ x 5 вытереть своей черной формой кузов у меня в машине. Я не знаю цель этого всего. Вследствие этого возникла потасовка, потому что ребята, которые прибыли ко мне на помощь, они подумали, что там ее, что эта машина будет зажимать, отбирать и так далее. Между прочим, я тоже ребятам сделаю как бы такую небольшую ремарочку, что ребята, если вы видите неадекватов, которые прилетели, и что-то хотят ну творить, там, отжимать машину там или еще что-то. Не надо вступать с ними в рукопашку. Это отбитые роботы, биороботы, которые думают, что они пришли служить, там, не знаю, Авакову или какому-то там, какому там Геращенку или какому-то Зазуле, но забывают, что они должны служить народу. Далее возникла потасовка, вследствие чего наш активист был задержан. Очень там много интересных моментов было. Его и к нему не допускали на протяжении часа, было реально видно что человеку плохо его там попинали ему рассекли бровь я думаю что это наверное тоже его в полиции учили как задерживать правильно надо с ноги несколько раз приложиться по голове блин вот это будет правильное задержание вот ну школа конечно полицейская на высшем уровне вот все мы видим что я вам еще хочу сказать сейчас э Наша полиция новая превратилась в такую вот банду мошенников, разводях, которые работают не только там в черте города, а очень много всяких моментов, которые работают за городом. Стандартный развод сейчас это сезонный развод, я его называю. Это ближний свет фар. Вот. На самом деле за это не предусмотрено по действующему законодательству покупать наказание в виде штрафа. Это всего лишь предупреждение. Но народ темный. Он клюет на это все, их останавливают, пишут, там постановы сразу выносят. Мало кто там сопротивляется, идет, обжалывает это все, потому что легче терпели выйти, склониться, а потом заплатить этот штраф, чем что-то там отстаивать свои права в, суд, в суде или еще что-то. Далее, очень много хомяков. Навалилась ко мне на канал с комментариями, типа, да если бы я был там на месте полиции, у меня для таких делов бита, я бы закатал его в асфальт. Э -э, слушайте, дебилы, блин, э -э, если вы такие грозные клавиатурные орлы, блин, я вам советую все-таки идти и поступать в полицию, потому что там явная нехватка дебилов в полиции. Я думаю, что вас заберут с руками и ногами, и вы сможете свои фантазии воплотить в реальность, поскольку... Если вы будете пытаться это воплотить не будучи в полиции, я вам так скажу ласково, в межах необходимой самообороны имею право прострелить вам обе коленки, блин, а потом еще и посадить, ну я так думаю, гадка как минимум на 2-3 за нападение на журналиста. Да и вообще, все, кто желает мне напить лицо, приезжайте в Киев, я ни от кого не прячусь, пообщаемся, блин. Ну, только давайте так, не знаю, там, на ринг выйдем, что ли, блин, там. потому что я проломлю жбан, а потом, блин, будете говорить, что я виноват, что будете катать на меня заявление. Дальше, Дальше. есть еще много очень хомяков, которые начали там писать, типа, траливали, а вот бы в США и так далее. Это уже тема живалась сто раз э, на разных э, каналах разных блогеров, в том числе и не совсем дружелюбным по отношению ко мне вы все знаете, да, вот, так я вот скажу, э -э, это те люди, которые обсмотрелись, э -э, там, не знаю, полицейских э -э, боевиков каких-то, еще чего-то, они не имеют абсолютно никакого представления, э -э, они имеют только эту картинку, которую они увидели в интернете, в интернете или с фильма, что там тебя бы закатали в асфальт за такое поведение и так далее. Первый аргумент, который я хочу вам привести, хомяки. В Америке для граждан разрешено ношение огнестрельного оружия. Это разрешено законом. И вот, и вот вы представьте себе на минуточку, если бы в Америке полицейский подошел бы к водительской стороне, и вот так, как у меня на видео, открыл дверь. Я думаю, что в лучшем случае это э, просто ему бы в подбородок уперся какой-нибудь магнум. Но в большинстве это мои фантазии, потому что у полицейских в Америке есть четкое понимание того, что е, э, каждое нарушение их инструкций может привести к смерти полицейского, потому что его просто тупо расстреляют. Так если вы хотите, чтобы у нас было как как в Америке, чтобы меня там закатали в асфальт, там еще что-то. Пожалуйста, пускай наше правительство раз, разрешит э, использование, свободное ношение огнестрельного оружия для населения. И тогда мы посмотрим, какой, сколько э, сляжет за какой период лохокопов этих, которые нарушают наши законы, наши права, или сколько пострадает граждан. Я думаю, что когда будет у каждого за пазухой ствол э, хочет этот полицейский, не хочет, он будет вынужден действовать по инструкции. А сейчас полный расслабон. Они делают все, что хотят и как хотят. Потому что презумпция, которая говорил АВАКа, вот-вот уже назревает. Между прочим я хочу сказать, что 15 числа будет проводиться всеукраинская акция против законопроекта, который хочет грузинская учительница и ее босс Арсен Борисович блин, Аваков привести в реальность. То есть вы следите за новостями, акция будет очень масштабная. Надо показать, что мы не хотим вернуться назад 33-е годы. Сегодня им дай права полностью делать... В форме, без формы, в любом месте и так далее, то что они захотят завтра они будут приезжать к вам и доставать вас просто с кровати кидать в каталажку, а ты потом будешь обжаловать иди обжалывай и что хочешь то и делай вот, поэтому с, хомя... с хомяками блин, американскими все понятно я сразу скажу, что у нас печально то, что у нас очень много глупых людей. Это население зомбоящика. Они не умеют думать, не умеют включать мозг. Думать сейчас не модно. Проще всего пришел домой, снял носки, блин, стоящие, кинул в угол, взял бутылку пива, включил зомбоящик, как в нашей раше, блин. И тупо вот эти вот помои, которые льются с телевизора, впитывать в себя и думать точно так же, как тебе говорят в телевизор. А вообще не думать, потому что думать это не модно. Вот. Для того, чтобы изменить ситуацию, я советую смотреть, если информация какая-то поступила, смотреть ее с разных источников. Если увидели какую-то новость, которая там порочит меня или порочит моих коллег, я советую заходить на интернет. Гуглить эту новость и посмотреть, как это было на самом деле. Э -э, ни для кого не секрет, что у нас сейчас цензура на э -э, телевидении еще хуже, как э -э, во времена Януковича. Сейчас правда, которая на самом деле без утверждения главного редактора того или иного канала, никогда ее не покажут. Вот показали меня джедаи, там звучала такая фраза, там водитель на БМВ типа небожитель и так далее. На самом деле в Европе это BMW стоит копейки. Вот. Именно против этого этих бешеных там растаможек и так далее, непонятных, мы сейчас поднимаем волну негодования. Почему мы должны платить за это BMW какие-то сумасшедшие растаможки, которые стоят в два раза, а то и в три дороже, чем сама эта BMW в Европе. Вот. Поэтому эти журналисты, скажем так, ну я по-другому как журнашлюхи их назвать не могу, поскольку они правду. Журналист это тот, который показывает правду, а журнашлюха это тот, который переворачивает информацию и показывает в том свете, в котором разрешит показать главный редактор. Может быть среди этих ребят, которые там снимали сюжет, и есть нормальные, и которые бы хотели бы доказать, донести эту правду к людям, но им просто не дают, потому что цензура. И вот там звучала такая фраза, там небожитель на BMW и так далее. А почему же вы не снимаете тех небожителей, которые приезжают под верховную раду? Так я вам скажу почему. Потому что очко жим, жим. Я никакой там, никакой-то там мажор. Я эту машину не своровал с бюджета или еще что-то, я заработал своими умом, руками и так далее. В чем проблема? Идите поснимайте, блин, там депутатов наших под Верховной Радой, как они под знаком 334 там паркуются, подъезжают, там стоят и так далее. Я думаю, что в будущем наше население, особенно это касается подрастающего, населения, ну, молодежи, немножко изменит э, вот это вот свое отношение к, к жизни, к вот этим вот коммунистическим устоям э, у нас должно быть э, демократическое общество. И если эти полицейские, которые пришли к нам на службу, не выполняют в законный способ своих убовезки, то я считаю, что их надо гнать с раной метлой. Я думаю, что я объяснил многим, я думаю, каждый сделает свой выбор и вывод. Пожалуйста, следите за новостями. 15 числа всех приглашаю на акцию протеста. Когда она будет именно место сбора и все остальное, где где она будет проводиться, следите за новостями, все расскажем, все покажем. Все. Всем пока, до свидания.